Очень много было задач, очень много проблем было, и, которые мы в принципе решаем, решили эти проблемы. Вот. Патрульные с самого начала показали себя с наилучшей стороны. Мы думали, будет тяжелее, намного тяжелее, и им тяжелее будет. Вот. Но как показали ситуации, которые они оказывались патрульные, да, они эти в этих ситуациях разбирались, где-то там касаемо оформления ДТП где-то дольше, но время реагирования их на все правонарушения, не только ДТП, намного улучшается с каждым днем. В принципе, время прибытия в среднем это до 10 минут, где 2 минуты, ну в зависимости от района, в зависимости от времени суток, так как у нас есть проблема в городе Киеве, это пробки. Ну, в принципе, ребята в ситуациях и в, по горячим следам раскрывают и грабежи, и э, крадишки, и в разбое разбойные нападения были раскрыты патрульными, и были случаи нападения на патруль которых они показались на стороны и действовали согласно инструкции. В принципе, есть у нас какие-то проблемы, есть проблемы и в тактике действия, есть и где-то в, в знании нормативной базы. Но ну, мы занимаемся, поэтому с каждым, каждым днем, с каждым месяцем будем улучшаться, будем действовать намного лучше. Мужики, а 309-й сменился уже, да? на базе. А это изъятые номера, да? Да. Ну, как изъятые, это найденные номера. Найденные на улице номера, которые передаются в отдел административной практики и дальше ищется владелец, передаются ему. А куда он едет? Да. Как вам? Titulky <laughs>